Чи є ви зараз державним чиновником? Ні, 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 ні я, зараз я, я, да, да, ну, я голова всеукраїнської енергетичної асамблеї. Пропонуємо вам, як вже екс державному чиновнику, показати, запросити нас на себе в гості. Я даю то що має. Ви... Я можу вас так. запросити сразу на, на свою родину, там де ми зробили завод по виробництву кращого так. віна на Україні. де мій будинок, це Одеська область. Це дозука. «Без Парканів сьогодні завітав на запрошення до Івана Плачко. Нас цікавить просто подивитися, наскільки підприємство цікаве, наскільки люди відкриті, наскільки класний сам Іван Плачко Це доступна людина. Ми дуже радий ви, ви Приїхали радою на робить всієї України, Ніколаївської Сонська, Одеска. Радський район, Скажіть я думаю, що у нас буде така можливість. У нас на що вам всі прізвища тут цікаві. Якщо виноградар і винороб, він цікавий апріорість. Під час оглядової екскурсії усі гості мали змогу побачити, що знаходиться в застінках дегустаційної зали та у винному погребі одного з кращих виноробів України. Після всіх приготувань розпочалось свято Трифон Зарізан в честь святого трифона. Это такая традиция, что надо лозу полить вином, чтобы, потому что а хлеб? самое ценное, что человек, вообще у человечества, это хлеб и вино, потому что больше ценного ничего нет, поэтому и мы это как бы то в жертву, одна на... самый. да, вот надо, надо. и красный перец и э, помогать и угостить. Они нас приглашают, а мы идем по тихотности. Это такое традиционное приглашение в столу у балканских народов. Виноградники є одним з варіантів Да, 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 100% особливо в цих кліматичних умов. Це культура, яка розвивалася в 19 столітті, в 20 столітті. Там Кабарне, Мерло, внизу Шардоне, первые три сорта. Вот у нас будет там. уже двуплечий Гио. Вот это уберем. Даже, наверное, вот эти оставим. Почему всегда лучше, чтобы это было несколько? Побувавши на підприємстві Івана Плачкова, ми завітали, незважаючи на темну пору, запросив нас до себе додому. Цей Ми построїли в 2002 році. Тут на вулиці, родилась моя мама, тому мені бы, захотілося жити в селі, тому що я виросла, я люблю. Я ну, достаточно ваша дружина? Це моя дружина. мы реализовали такой проект мы сделали роспись в в зале вы видели да. эту роспись это где моих родил. Да, это вот алла ее идея идея совместная исполняла делала она где мы показали здесь на этой земле живет очень много национальностей живет больше ста национальностей живут вот рядом наше село болгарское рядом село молдавское. Потом украинская, русская старовера, гагаузская, албанская. И мы показали орнаменты вот всех народов, которые здесь э, живут. Показывают, что 200 лет в мире, в дружбе, в согласии, в созидании люди живут на этой земле. Вот рядом э, это вечный болгарский календарь. Он как бы статичный здесь, но так вечный календарь. Он крутится и показывает как дни, показывает э, годы, показывает созвездие. Это... А ну вот здесь мы, давайте <связываем> покажем, у нас дом уже был старенький, после 10 лет была разбитая плитка, и у нас появилась идея не менять всю плитку, а забить разноцветной плиткой остатками только там, где было разбито. По, по бедности мы не можем поменять все Мы по бедности, какие плитки собрали у соседей. Да. Вот такую плитку сделали, это Здесь и мы нарисовали дерево жизни, жизни которое одновременно и в и дается цвете. То есть вы можете посмотреть две птицы, это мужское и женское начало которые вот дают плоды одновременно вот есть дети есть будущее цветы и вот дверь как бы в это дерево жизни домом занимается хозяин или хозяйка мы все, вместе, мы все вместе делаем а, кажется так у нас получается все мы все у нас маленький ребенок мы мы, мы все вместе делаем а как заниматься мы а, а отдельно не Получается, очень интересно, все когда все проекты вместе, вместе какие-то я, например, голубую птицу счастья сказал, я вижу, здесь у нас тут очень много таких голубых птиц. Я сказал, вот я вижу голубых птиц. Вот они, они появились, а, эти а голубые вот, виды. А птица. рыба, например, это, это была моя идея полностью. Я очень верю в фэншуйные символы энергетические и вот этот карпой японский очень сильный символ и я очень хотела его здесь запечатлить мы настолько креативные вдвоем ну, да что мы будем можем... мы просто не знаем, креативные мы или нет но мы делаем сами вот Нам даже покрасить камин, делать. это мы придумали. Давай Просто покрасим вокруг Плитчики, камина сделать разноцветные камушки, почему нет? Мы когда в Киеве скучаем, чтобы приехать сюда. Когда приедем сюда, Сскучаем, скучаем, чтобы поехать да, в да. Киев. Поэтому Киев фантастический. Да. Тоже у нас дом такой. У нас тоже много интересных таких вещей, таких самоделищных. Вот мы любим то, такие самделишные. Мы не то, любим блестящих, нас... позолоченных. Так, вот эти вот, народные дорожки. Вот, вот, вот Это молдавские орнаменты. Видите, чистые молдавские орнаменты. Розы такие, такие сумасшедшие. это вот болгарские. Комната одна, спальня, санузел, там две спальни и все. Потому что там когда когда французы Проект, приезжают... Да. А? Проект кто-то делал? А это да, мы делали. Это я Вот шоу. Может быть приятнее, когда на кухне картины нарисованы любимой женщиной. Мы... А кто больше готовит? вечер, дружина. Анна Семеновна. Здесь Анна. Она нам помогает. Она, она смотрит за Доном, она наша соседка. А уже вообще мы любим угодно. Много готовить. лет то мы, если готовить, мы... готовить Да было бы время, я бы только и готовила. Хорошо, Хорошо идемте сейчас.